Нурсултан Назарбаев. Your Excellency, President Nursultan Nazarbayev, Your Excellencies, dear visitors, ladies and gentlemen, welcome to the third annual Astana Economic Forum. The world is in the midst of closing one of the darkest chapters in economic history. The global financial crisis has reached into every corner of the world, forcing a reorganization of the global architecture as we knew it before. Mr. President and distinguished guests, this forum follows quickly on the heels at the G20 summit in Toronto, the body where leaders from East and West, the developed and the developing countries, gather to iron out policy agreements. It is a more inclusive body, recognizing the economic tilt to the East and new emerging economies such as Kazakhstan that are major contributors on the global stage today. Over the next 2 days, we will have 17 panel sessions, nearly 20 hours of active debate with the clear aim of advancing policies and solutions for sustainable growth in this young century. The new world economic order is forcing broader thinking. Domestic policy decisions cannot be made in a vacuum, but must take on board the implications beyond one's border and one's region. We take the theoretical and apply it in a practical, concrete format for action, culminating in an open letter to G20 leaders for their summit this November in South Korea. It is in this spirit that 3,000 participants from 68 countries are in Astana today. Kazakhstan has and will continue to actively support platforms of dialogue. We are fortunate to have the constructive input of some of the world's leading minds gathered here for this session and over the next 2 days. Under Secretary General and Executive Secretary of the United Nations Economic Commission for Europe, Minister Jan Kubish, President of the Islamic Development Bank, Dr. Ahmed Mohammed Ali Al-Madani, the President of the European Investment Bank, Philip Maystadt, Vice President of the Asian Development Bank, Chao, three Nobel Prize winners in economics, two this morning which are on the panel, Finn Cheland and Robert Mundell, and the respected scholar Anatolij Spitsin, the former Prime Minister of Canada, Jean Chrétien, and the Secretary General of the Organization for Security and Cooperation in Europe, Marc Perrin de Brichembeau. As the chair of the OSCE in 2010, Kazakhstan has underscored the need for economic security and economic empowerment. Per capita income in this vast country has increased more than tenfold in the last decade, a key pillar and the President's 2030 economic plan, which constantly is updated to adapt to the world economy. Ladies and gentlemen, as host of a CNN program focused on the Middle East, we try to challenge ourselves each week to look at the new and growing connections between that region and the rest of the world. I suggest we do the same here as we sit at the crossroads of East and West. The historic Silk trade routes, stretching back a half millennium, are being revitalized. Today, the routes consist of new road links, new rail links, and new energy links. And of course, Kazakhstan is at the heart of that development. Let me first give the stage to His Excellency, under whose management of the country, shall we say, made the world crisis a lot less painful and quickly renewed the rates of economic growth, ticking up at 8% in the first few months of this year. Let's welcome back to the podium the President of the Republic of Kazakhstan, His Excellency Nursultan Nazarbayev. Құрметті форумға қатынасушылар,
құрметті қонақтар, құрметті жүргізуші, баршаларыңызды Қазақстанның жаңа ел ордасы Астанаға қош келдіңіздер дейміз. Барлық форумға қатынасушы, отырған біздің қонақтарымызға, іс адамдарына, ғалымдарға табыстар тілейміз. Дамы и господа, 2 года назад в самом центре Евразии мы с вами начали очень важный разговор о проблемах и перспективах национальных экономик. В трудичные годы глобальной рецессии мы вместе с вами искали и находили разумное решение преодоления кризисных явлений. Сегодня в этом зале присутствуют гости из 70 стран мира. Это говорит об актуальности широкого диалога о будущем региональной мировой экономики. Традицией нашего форума стало участие нобелевских лауреатов, которые в дискуссиях с известными мировыми лидерами, политиками, руководителями государственных организаций и практиками задают тон в обсуждениях актуальных вопросов. Я с благодарностью называю имена господина Мандела и Киркланда, лауреатов Нобелевской премии, которые принимают у нас участие. Вместе с тем, это наглядный пример роста авторитета Санинского форума, как одной из площадок, где вырабатываются предложения о преодолении дисбалансов и путях посткризисного развития мира. Нам предстоит по-новому осмыслить взаимозависимость экономической и политической стабильности, а также оценить влияние дестабилизации в одной стране на будущее целого региона, континента и мира. Мы видели, что в странах с нестабильной политической системой влияние кризиса на экономику было более губительным. В странах с неустойчивой экономикой отмечалось нарастание политической турбулентности, а в некоторых и полный политический крах, приводящий в итоге к гуманитарной катастрофе, экономическому опустошению. Казахстан с первых дней своей независимости возвел стабильность и безопасность в ранг наиважнейшей государственной политики. Нынешний кризис стал для нас серьезным испытанием, но благодаря своевременной последовательно реализуемой стратегии экономической модернизации мы вышли из него, можно сказать, с честью. По итогам прошлого года Казахстан не допустил рецессии, сохранил рост экономики, а в первом полугодии текущего года страна имеет рост ВВП более 8%. Нам удалось не только сдержать безработицу в прошлый кризисный год, но и снизить его, реанимировать финансовую систему и строительный сектор. Более того, мы смогли в полном объеме выполнить все свои социальные обязательства, несмотря на то, что в мире идут обратные процессы. С 1 января этого года пенсии нашим гражданам увеличены на 30%, на 25%, а с 1 апреля заработная плата всех бюджетных организаций также на 25%. Казахстан в период бурного развития не терял головы и откладывал часть нефтяных доходов в национальный фонд, который сыграл решающую роль в стабилизации нашей экономики. Более того, в кризисный период мы работали на опережение и приступили к реализации масштабной программы форсированного индустриально-инновационного развития. В наших планах она призвана стать основой устойчивого посткризисного роста экономики. Сегодня очевидно, что ни одна страна в мире не может развиваться обособленно. Поэтому для нас крайне важны вопросы мировой экономики и ее переустройства. Глобальная экономическая система все еще очень слаба, и мир находится в поиске новой модели для посткризисного развития. Поэтому именно сейчас важно сформулировать общие правила игры, выработать основные принципы экономического развития на глобальном уровне. За последние 20 лет мир сильно изменился. Давайте вспомним 90-е годы прошлого столетия. Тенденции того периода – развитие рыночной экономики и саморегулирование. Сегодня же происходит диаметрально противоположный процесс – усиление регулирования со стороны государства. Мы наблюдаем новую трансформацию геополитической системы мироустройства. Если 20 лет назад распад СССР превратил двухполярный мир в однополярный,
то сегодня однополярный мир трансформируется в многополярную систему. Совсем недалек тот день, когда мы с вами будем активными участниками процесса формирования крупных континентальных объединений. Пока же в посткризисном развитии экономики и финансовой системы имеется достаточно большая неопределенность. Существуют различные сценарии будущего, в чем-то совпадающие, в чем-то принципиально отличающиеся, но общей целостной картины посткризисного мира сегодня еще нет. Положение усугубляют общие вызовы, такие как проблемы экологии, климата, неравенства и продовольственной безопасности. Иными словами, глобальные повестки посткризисного развития – новая модель мироустройства. Уважаемые делегаты, сегодня на Станинском форуме мы планируем с вами обсудить наиболее актуальные вопросы, которые являются темой дебатов всех экономических и политических площадок. Выработка конкретных предложений для саммита G20 будет нашим вкладом в общее дело, как это было и в прошлом году. На мой взгляд, приоритетное внимание должно быть уделено следующим 5 глобальным вопросам. Первое. Формирование финансовых рынков. Сегодня внимание экспертов и политиков нацелено на вопросы регулирования производных финансовых инструментов и финансовых рынков в целом, а также корпоративное управление и налоговые преференции. Эти же вопросы являются главной темой последних саммитов G8, G20, так как принятие мер по регулированию, поддержанию стабильности финансовых рынков только на национальном уровне уже недостаточно. Настало время создания новой финансовой архитектуры. Ее ядром должна стать глобальная система регулирования и надзора за финансовыми рынками. Я продолжаю настаивать на том, что для глобальной экономики нужна новая глобальная валюта. Хорошо было бы, если бы на следующей встрече экономического форума в Астане именно этой теме целиком посвятили наш форум. Нужно подумать о такой ее институциализации, которая позволит избежать дефектного искажения мировой валютной системы, спекулятивных переходов воздушных ресурсов, кредитования потребления развитых стран развивающимися. Необходимо усилить ответственность владельцев финансовых институтов за принимаемые ими решения. Немало дискуссий идет и вокруг роли резервной валюты, адекватности использования в этом качестве национальных валют. Я говорил выше и говорил об этом на прошлом Астанинском форуме. Считаю, что это по-прежнему актуально. Все разговоры, обсуждения за прошлый год на всех мировых форумах, то бишь G8, G20, обсуждают все старые проблемы, и мы никак не поднимаем коренные проблемы возникновения кризиса и в чем корень всех проблем, которыми мы будем спотыкаться каждый раз через несколько лет. Это дефектность существующей мировой валюты, которая никем не контролируется, не является демократичной, не регулируется. Для создания более стабильной макроэкономики потребуется введение единой наднациональной валюты. Все предложения о том, чтобы превратить или рубль, или юань, или еще другие какие-то сделать, мы уже проходили. Чем это отличается от доллара? В худшем варианте это будет повторение. Второе. Экологическая безопасность. Недавняя катастрофа в Мексиканском заливе – это предупреждение о тех печальных последствиях, которые ждут нас, если в погоне за экономическим ростом мы будем игнорировать вопросы экологии и климата. Мир нуждается в новых экологически безопасных технологиях, быстром обмене ими и более широком использовании возобновляемых источников энергии. В этой связи на недавнем саммите СКАТА ООН Казахстан выступил с инициативой создания новой экологической декларации, так называемого «зеленого моста» между Европой и Азией. Это позволит сблизить и ускорить процессы обеспечения экологической безопасности, формирования зеленой экономики. Третье. Продовольственная безопасность, стабильность цен. На фоне углубления ситуации на